Физкульт-привет всем, кто находится поблизости экрана телевизора. Ранок нападели, снова находится в Атланте. Привет, Ирина. Сегодня наши глядачки интересуются питанием самой еще ты можешь рассказать? Талия – это вообще одна из самых проблемных зон. И, возможно, я кого-то разочарую, но нереально. Качая только пресс, избавиться от жировых отложений именно на То -то Это То есть миф? Да, это миф. Наш организм теряет вес равномерно. Поэтому, естественно, нужен комплексный подход. А стеллокомплексу вправо можешь показать? Конечно, безусловно. Правильность выполнения упражнения на верхнюю часть пресса. Ручки за голову, локти разведены в сторону. Амплитуда упражнения небольшая. Небольшой подъем и возвращаемся в исходное положение. Такой амплитуды достаточно, чтобы проработать мышцы верхнего пресса. А какие помолки при этом выполнении? Те вправо лидировали? Очень большой подъем туловища. Очень глубокий. Это идут уже скручивания. В данном случае они нам не нужны. Угу. То тут достаточно лишь невеликого подъема? Да. И еще одно упражнение на нижнюю часть пресса. Ложимся на скамью. Обхватываем ручками. Ножки поднимаем коленки согнуты. Амплитуда небольшая, спинку мы не отрываем. Работает нижняя часть пресса. Чем больше мы опускаем ножки, это распространенная ошибка, отрывается спинка, прогибаемся. Этого нам делать не нужно. Небольшая амплитуда. Можно даже немножечко больше на себя, но не вниз. Очень вправо довольно проста и ничего сложного в ней нема. Зверніть саме на это увагу и не перемыкайтесь. Ранок на поділі триває, мы продолжим.